Это что на небе? А это сигнальная ракета на парашюте. Да. Она на парашюте. А ты думал, это инопланетяне прилетели? Спутник. На. А, убили, но не надо. А? Не будет. Хорошо. На улице как тепло вообще. Вот. Без перчаток идут. Я ходуном хожу. Бух! Бух! Дина! Бух! Дина! Бух! Что ты ездишь? Я здесь. Все здесь. Собака совсем не танцует. Собака совсем не танцует. Ha!
Ну все, я очистился. Прими, царь-батюшка, новогодние подарки от посла китайского. Видите посла? Дерево родилось в лесу, оно выросло в лесу. Зимой и летом оно было зеленым. Метель исполнила ему песню «Спи, елочка, пайн-ин». Мороз покрыл снегом, смотри, не замерзай. Маленькие серые брюки из кролика, езда под елкой. Иногда волк, безумный волк, проходил через это. Государь, это традиция такая. Это что ж за традиция это такая? Китайцы считают, что Новый год приходит со злыми духами, и поэтому они их отгоняют всякими хлопушками, петардами, фейерверками. А еще, царь-батюшка, приходящий год по восточному календарю, год собаки. Прими в подарок от китайского посла символ наступающего года – собаку! Посмотри, народ честной, какая собака-то, а? Какая собака? Хорошая собака. Такую собаку-то можно и в сани запрягать, и детишек катать. Такая собака надежным другом будет.
Слушайте, да ну их, ладно, эти иноземные традиции. У нас в стране тоже можно хорошо и праздник отметить, и повеселиться. Правда ведь? Царь-батюшка, ну, хорошие-то традиции всегда пригодятся. Ну, естественно. Вот мы елку нарядили, а? Нарядили! Так, народ весь от работы освободили? Освободили. Веселые песни и танцы разучили? Так. К празднику готовы? Да, даже фейерверк в пушке зарядили. Ох, царь-батюшка-то совсем запамятовал. Ну, нельзя ж Новый год без главных-то персонажей новогодних. Это кто еще? Твоя собачка Ружа? Главнее меня, царя! Ох, не гневайся. Не гневайся, не гневайся, царь-батюшка, это правда. Ну вот нельзя ведь Новый год без главных-то персонажей. Ну и как их звать, и где их взять? А ты, царь-батюшка, у народа спроси. Они точно знают? Кого не хватает нам? Деда, значит, Мороза. И Снегурочку. Так где ж нам и взять тогда этого деда, да еще и Снегурочку? Великий князь, придется тебе, Иван Васильевич, профессию менять. Вот сам рассуди, народ ты с праздником поздравить сможешь? Смогу. Да и подарок тебе на всех найдется. Ну да. Соглашайся, царь-батюшка, ты Дедом Морозом будешь, а я Снегурочкой. Эх! Чему быть, тому не миновать. Давай-ка тогда спляшем и повеселимся. Подбиваемся! Новый год средь зимы постучался в двери, вот и встретились мы. Верю и не верю, вспомню прожитый год теплым добрым словом. Пусть нам счастье придет вместе с годом новым. Мы как в сказку ждем Новый год, с ним удача, верим, придет. Он наполнит дом наш мечтой, пусть веселье за рекой. На вратой пусть светит звезда, и сияют счастьем глаза. Новый год мы верим всегда, чудеса мы верим. Бьют часы, сладкий стук, все ушли и печали. Добрый бой, сладкий звук, Новый год позвали. Снег летит, слышен смех, ночь в права вступила. От нее ждем чудес, чтобы год фартило. Танцуют все! Мы как в сказку ждем Новый год, с ним удача, верим, придет. Он наполнит дом наш мечтой, пусть веселье льется рекой. На вратой пусть светит звезда, и сияют счастьем глаза. В Новый год мы верим всегда, чудеса мы верим. Мы вас заслужим Новый год, с ним удача, верим, придет. Он наполнит дом наш мечтой, пусть веселье льется рекой. На вратой пусть светит звезда, и сияют счастьем глаза. В Новый год мы верим всегда, чудеса мы верим. Я за полярным кругом.
на Кольском полуострове, столице Северного флота, Североморске. Здесь такой праздник, закачаешься, все веселятся и танцуют. И сейчас появится сам Дед Мороз со своей этой Снегурочкой. С Новым годом тебя, Вава! С новым счастьем! Праздника чудесней. Всюду радость, музыка и песни. Он прекрасен при любой погоде. С Новым годом, люди! С Новым годом! Новый год, как чистая страница. Нарисуй мечту, она случится. Ни почем ей бури и невзгоды. С Новым годом, люди! С Новым годом! Здравствуйте, североморцы! Вот и наступил долгожданный 2018 год. Наша елочка сверкает